Вот скажите мне, друзья, вы не замечали, что мы живем в самой богатой стране мира? Нет, ну правда, самой богатой. И у нас есть все. Нефть, газ, алмазы, лес, матрешки. А живем мы так, как будто у нас ничего этого нет. И я лично считаю, что это настоящая магия. Наши управленцы, они же как волшебники, могут превратить все, что угодно, и даже золото, в обещание. А потом это обещание в пенсию, на которую можно купить 1,5 банки тушенки и макарошки. Но это же пенсия. Ну а что? У нас же самая великая страна. А пенсионеры, что отдали свой долг родине, это все йоги и аскеты. Потому что питаются только духовной энергией и обещаниями. А я смотрю на нашего президента, и он же не человек. Он настоящий фокусник. Обещает одно, а делает совсем другое. Говорит, пенсионный возраст, ребят, точно не повысим. А он вдруг и раз повышается. На целых, сколько там, настолько, что до пенсии доберутся только избранные. И это 100% рост. Он говорит, цены, ребята не будут расти. А они подрастают. Подрастают, как дети. Только дети – это радость жизни. А цены… Ну, вы поняли, да? А вот наше правительство – это даже не правительство в прямом смысле, а сборная страны по обещаниям. Они каждый год ставят новый рекорд. Сколько можно пообещать, чтобы потом сделать все абсолютно наоборот. Они как гадалки. Все. Ребята, мы видим светлое будущее, а сами живут в темном настоящем, где-то в Лондоне. И это не предательство Родины, это геополитический туризм, потому что почти каждый из них это не русский, а гражданин другой страны. А наши депутаты – это вообще отдельный вид искусства. Они принимают законы. Законы, которые делают нашу жизнь интереснее. Раньше ты просто платил за ЖКХ, а теперь это квест. Угадай, сколько придет в этом месяце. Раньше ты просто ездил на машине, а теперь это экзамен. Экзамен на знание налоговых ставок. И они, они вовсе не вредят. Они развивают нашу смекалку и осознанность. А еще у всех есть дети. Где-то там. Не здесь. Там, где лучше. А сами-то они здесь, потому что они нас любят. Да-да. Они нас так сильно любят, что забирают наше богатство и отправляют их туда, где их дети. И это 100% жертвенная любовь. Потому что они жертвуют нашим благополучием ради благополучия своих собственных детей. Потому что дети – это святое. А мы все еще молчим. Мы же как стадо. Нет, или как коллектив сознательных граждан, которые живут якобы в правовом государстве. И мы смотрим на это все и думаем, наверное, так и надо. Наверное, так и должно быть.
А некоторые не просто молчат, они кричат: да, да, грабьте нас дальше, только громче обещайте. Потому что обещания, они же как манна небесная, они дарят надежду. А еще нам постоянно рассказывают про внешнего врага. Враг там, враг тут. А я смотрю, и главный враг почему-то всегда оказывается в зеркале. Прямо у меня дома. Точнее, даже не враг, а идиот, который верит, что его обворовывают для его же блага. И это стопроцентный новый уровень заботы. Заботы обо мне, заботы обо всех вас. Потому что они обкрадывают нас, чтобы мы не расслаблялись. Чтобы мы были всегда в тонусе. Это у нас такой социальный фитнес. Такой настоящий фитнес по-русски. Давайте-ка посчитаем. У нас есть страна. Самая богатая страна. Есть народ. Самый терпеливый народ. И есть власть. Самая обещающая власть. Денег нет, но вы держитесь там. Вы, главное, держитесь. И есть результат. Мы все вместе идем. Мы идем в светлое будущее. Правда, почему-то босиком и по разбитой дороге. С одним ржавым гвоздем в кармане, как символ промышленного роста. И мы ждем. Мы идем и ждем. Мы ждем чуда. А война? Ах да, война. Это же не просто война. Это спецоперация по поиску внешнего врага, которого нам все время показывают по телевизору, пока внутренние менеджеры выносят последнее из наших холодильников. Но мы этого не замечаем. Мы смотрим на экран и злимся на того, кого нам показывают. А на того, кто выносит наш холодильник, мы не злимся. Потому что он же свой. Он же наш. Он же обещал, что будет хорошо. И знаете, что самое смешное? Что этот спектакль идет уже десятки лет, а мы все еще ждем. Мы ждем хэппи-энда. Мы как зрители в театре абсурда, которые думают: сейчас главный герой, вот прямо сейчас он одумается и превратится в доброго волшебника, в Гудвина. Но главный герой на самом деле это мы. И спектакль этот называется «Воруй и беги». Или по-другому, он называется «Воруй». Воруй и оставайся с нами, ты будешь нашим королем. И главное, продолжай обещать. Потому что это манна. Манна небесная. А мы платим за билеты. Платим за билеты своим временем в этот театр, будущим наших детей, своим временем, своей собственной жизнью. И похоже, что наш аншлаг будет вечным. И все это происходит не просто так.
А потому что мы, русские, это великий народ. Народ, богоносец. Так вот, сидим мы все тут и чего-то ждем. А чего ждем, собственно, товарищи, непонятно. Ну, лично я жду, когда на пенсию выйду. В 75 лет. Ну, на ту самую пенсию, которой хватит как раз на погребальный венок. Но это все не страшно. Ну, правда же, не страшно. Потому что к тому моменту я уже научусь питаться светом федеральных каналов и патриотизмом. Они же калорийные, кстати. Ну, я слышал. Все федеральные каналы. Ой, караул. А дети? О, дети – это наше будущее. То самое будущее, которое уже сейчас учит английский с акцентом. Где бы получить вид на жительство? Ну, в какой стране Европы? А мы ждем. Мы ждем, что они вырастут и тоже, что? Правильно, начнут ждать. У нас в стране просто гениальнейшая преемственность. Наши деды проливали кровь, чтобы мы все жили хорошо. А мы проливаем пот, пытаясь понять, что в этом хорошо вообще осталось. Наверное, хорошо. Хорошо это, когда тебя не посадили за репост. Правда? Это же хорошо. И мы по-прежнему ждем, когда все обещания исполнятся. И, к слову, они же все исполняются. Вот посмотрите сами. Обещали, что жить будет сложнее. И вот оно. С каждым днем все сложнее и сложнее. Обещали, что будет больше патриотических песен. И песен патриотических уже больше, чем хлеба в магазинах. Обещали, что все, кто не согласен, станут иноагентами. И вуаля! Полстраны уже иноагенты. Осталось еще немного, чуть-чуть, и не останется никого. Потому что программа выполняется. Ну, что вы привязались? Караул. А чего же мы боимся-то? Вот в чем самый главный вопрос. Мы боимся, что нас спросят, а чего ты, Вася, в этой жизни добился? И нам придется отвечать. Нам придется отвечать перед своими потомками. И монолог, скорее всего, звучит так. Я 30 лет ждал у моря погоды, а приплыли только менеджеры по распилу. Потому что мы боимся, что полиция и Росгвардия нас не поймут. И будут бить нас палками и сажать в КПЗ. Они на самом деле такие же, как мы. У них тоже есть мамы, папы, бабушки и дедушки. Правда, их мамы, возможно, уже в Испании. Но они же наши настоящие патриоты своей родины. И у них священная миссия. У них священная миссия стоять щитом, чтобы народ мог спокойно сидеть и смотреть, как уплывают последние ресурсы. Ничего личного, просто бумажки дороже совести. Говорит каждый ОМОНовец, наверное, сам себе. А совесть у меня в сейфе, рядом с загранпаспортом. И когда терпение лопнет,
Оно обязательно лопнет. Мне вот лично, кстати, интересно. Ребят, вы куда все побежите? Потому что в истории человечества мы все это уже видели. Видели не раз и не два. Патриотизм. Патриотизм, да мы все в нем просто купаемся. Просто каждый раз, когда я плачу за ЖКХ сумму, равную бюджету небольшой Луны, я чувствую, что я стопроцентный патриот. Потому что я финансирую что-то очень важное. Наверное, новую яхту под названием «Патриот», ну, для того самого дяди, который особо громко кричит про врагов. Врагов Родины. Потому что это и есть смысл и цель нашего существования – быть донором для чужого благополучия. Разве это не высшее призвание всех рабов? Алло? Алло? Это правовое государство? Да-да, я слушаю. Ага, так значит, я имею право. Что ты там имеешь? Я имею право молчать. В общем, я имею право носить его с собой и любоваться. И самое главное не пытаться его использовать, а то... Ну, как оказалось, мое конституционное право, оно просроченное. Потому что все наши права защищены. Читайте, кстати, между строк. Особенно право власти нас защищать от нас самих. Но все же у меня есть вопрос. А разве те ребята, которые там, вот эти вот пердосы старые, сидят наверху, они что, бессмертные? Или они боги? Или они, например, живут по Божьим законам? Конечно же, нет. Они просто возносятся. И не куда-то там, а на новые сроки. Это как реинкарнация, но без духовного роста. Растет только материальное благополучие и пузика. А мы их выбираем. Ну, раз в несколько лет мы участвуем в квесте «Найди того, кого не видно». И это же демократия. Мы же их якобы выбираем, но на самом деле мы участвуем в красивом ритуале. Подпиши бюллетень, что ты недееспособен. И все мы ждем. Ждем, что они уйдут. Вот только на самом деле они не приходили-то никогда по-настоящему. Ведь по-юридически они ведь все не на должности, а замещают только эту должность. А вы что, не знали? Не заглядывали в ихние документы? Они же это просто менеджеры, и у них контракт. Сделай вид, что ты управляешь, пока народ делает вид, что он верит, что ты управляешь. И это просто идеальнейший симбиоз. И вот вопрос. А может, хватит ждать? Или мы будем ждать, пока все не сдохнем? Может, пора понять, что мы не рабы. Мы не рабы в каком-то там древнем Риме. А на дворе уже 21 век, так-то, если что.
Потому что ведь на самом деле мы это зрители в плохом театре, которые почему-то продолжают платить за билеты, хотя спектакль – это говно. Актеры грабят гардероб, а пожарные выходы наглухо завалены санкциями. Ой, караул. Мы все хотим просто жить. Мы все хотим жить хорошо. Но хорошо – это не цель системы. Потому что цель системы – это чтобы мы думали, что хорошо – это тогда, когда ты терпишь. А очень хорошо – это когда еще и защищаешь тех, кто заставляет тебя терпеть. Ой-ой-ой. Так что, друзья, продолжаем ждать. Ждать и верить, молчать и улыбаться. Ведь, как говорил великий клоун у власти, у нас нет причин для грусти, потому что вместе мы сила. И он абсолютно прав. Причины уже давно не наши. Их давно вывезли вместе с золотом, совестью и будущим. Причем будущим даже не нашим, а уже наших детей. Ой, караул, что-то я сегодня разошелся. Но вы же просили меня продолжать. Так вот, смотрите. У нас в стране есть все для счастья. Налоги, чтобы мы не расслаблялись. Цены, чтобы мы тренировали математику. Законы, чтобы юристы не скучали. И главное, у всех у нас есть перспектива. Перспектива стать иноагентом. И это очень почетное звание. Потому что раньше были герои труда, а теперь герои телеграм-каналов. Это же стопроцентный прогресс. А вы говорите рабы. Какие рабы? Раб – это тот, у кого нет выбора. А у нас выбор есть всегда. Каждый день. Выбирать платить за капитальный ремонт, который никогда, кстати, не будет сделан. Или на самом деле у нас выбора нет. Но это все равно не рабство. Это осознанная необходимость. Как говорил один философ, если тебя грабят и ты не можешь сопротивляться, просто расслабься. Расслабься и получай удовольствие. И мы все его получаем. Ну, если не удовольствие, так богатый жизненный опыт. Опыт выживания в условиях экономического чуда, которое почему-то всегда чудит не в нашу пользу. Ой, караул. Вас все устраивает? Прекрасно. Не устраивает, значит, вы иностранный агент. Вам не нравится, как вас кормят обещаниями? Вы просто не умеете их готовить. Надо взять обещания, повышение уровня жизни, падение цен и добавить щепотку реальности. И ой, реальности-то в магазине нет. Вся реальность в пустых карманах, в котором давно уже все кончилось. Зато есть гордость. Зато у нас у всех есть национальная гордость. Гордость за то, что мы не как все. Потому что вокруг нас одни враги, а мы в круге света. Правда, свет исходит от экранов, на которых нам рассказывают, как мы все счастливы. А полиция, Росгвардия – это ребята.
ребята, которые тоже ждут, когда их всех отпустят домой, они утилизируют, как 200-х или 300-х. Но их не отпускают. Потому что если они уйдут, то кто будет тогда охранять наш покой, пока нас грабят? Это же работа. Причем не просто работа, а работа очень престижная. С социальным пакетом, который, правда, тоже где-то там, за бугром, на счетах, но не ваших. Но они же стараются, и они стараются не для себя. Ну, вы поняли, для кого, да? И вы знаете, я хочу всем задать вопрос. Я хочу спросить у всех русских. Может, хватит? Может, хватит ждать? Может, пришло время не ждать, а посмотреть друг на друга? Нет, не на тех, кто там, на голубых телеэкранах. Не на тех, кто там якобы на вершине нашей пищевой цепочки и пирамиды, а на тех, кто находится рядом с нами. И спросить, а почему мы, собственно говоря, все это терпим? Может, хватит искать виноватых где-то там, на Западе? Может, пора посмотреться в зеркало? Там, кстати, тоже виден иноагент. Причем самый главный, который боится не каких-то там бессмертных или богов, а старых пирдосов, что, по-моему, давно заигрались. Ой. Каждый из нас, это ведь не трус. Не трус, но все же мы терпилы. И это совсем другое, потому что терпение – это добродетель. Особенно, когда тебя имеют во все входящие и исходящие. Правда, не трусы? Просто терпилые. Ладно, я шучу. Все хорошо. Прекрасная страна, прекрасный народ, прекрасная власть. Просто у нас любовь такая. Мы же русские, сложные. Мы как в браке, где один все время обещает исправиться, а другой все время верит. И так до самой крышки гроба. А потом дети. Наши дети повторяют все тот же самый сценарий. Мы, конечно же, не дети, мы взрослые и осознанные граждане, которые продолжают ждать. А что, собственно говоря, делать? Жизнь-то она одна или нет? Кто-то ведь верит в реинкарнацию. Может, в следующей жизни обязательно нам всем повезет. Только вот эту жизнь уже никто не вернет. А пока все это происходит, я всем предлагаю смеяться. Ой, все смейтесь, чтобы не плакать. И смейтесь, чтобы не сойти с ума от того дурдома, в котором мы все живем. Смейтесь, потому что это единственное, что пока еще не запретили. Но, к слову, я, кстати, слышал, что уже готовится новый законопроект. Он в разработке. И скоро нельзя будет смеяться. Так что смейтесь, пока еще можете. А на сегодня все. В общем,
в чем самый главный вопрос? Самый главный вопрос, а был ли мальчик, который всегда держит свое слово? Ставь лайк и подписывайся, если понравилось, потому что дальше будет только интереснее.